Друзья, всем привет! Мы снова на рыбалке, канал Играем, Отдыхаем. Снова Тетеринское водохранилище. Снова наш маленький заливчик. Вот, с глубиной не больше метра. Не устану это повторять. Вот. Ловим рыбу. Как всегда, Халк, Кайда стоят. Вот. Кто не в курсе, Халк 3,3 до 100 грамм. Кайда Инспирион до 60 грамм, 3,6 рост. Вот, поклевочка. Опа. Есть. Вот это бьется. Вот это он бьется там. Вот это он там бьется. Вот это он там бьется. Оп. Оп. Вот есть. Ой. Оп. Друзья. Смотрите. Есть такая штука у нас. И вот. Ловим дальше, смотрим, что будет. Пробуем. Вот, друзья. Оставайтесь с нами. Друзья. Смотрите, кто ко мне приплыл. Такой вот грибасненький такой. Красавчик такой. Вот. Уже настроение поднимается. Ловим дальше. Смотрим, что получится дальше с этого. Какие массивные губы такие. Сейчас смотрим дальше. Ну что, друзья, продолжается наша рыбалка. Вот, после того леща еще припарковал пару подлещиков. Вот. Ну что могу сказать, сегодня клев не такой уж активный. Вот. Ну, как бы не знаю, чем это связано, то ли с переменной погоды, потому что была жара, потом было прохладно, дождь был утром. И, короче, непонятно, с чем связано. Клев так себе сегодня. Вот, то есть, если сравнивать с предыдущими рыбалками. Вот. Вот такие дела. Ну, ловим. Садок постепенно пополняется. Вот, рыба появляется. А это не может не радовать, как говорится, правильно. Вот, что сказать. Работает лучше всего у меня мотыль. Как всегда. Вот я не знаю. Пробовал и опарыша, и кукурузу, и мотыля, и разные вариации пробовал, да. Там бутербродов. Ну, не получается как-то. Вот чисто мотыль вот у меня работает. Вот я не знаю, почему у меня так, но то ли это место такое, где вот, что оно может мелкое, то есть это, этого мотыля тут может много, так она его и ест, эта рыба. Непонятно, короче. Будем, конечно, разбираться, пробовать, смотреть, вот, что будет получаться у нас далее. Вот, может что-нибудь получится еще, какой-нибудь такого же припарковать. Оп, поклевочка есть. Бля, хамуха. Что, ушел? Ушел, а? Не, есть. Что как-то он побольше казался. Ну, что есть, друзья. Рыба. Главное, что рыба. Вот, главное, что ловится. Главное, что работает. Вот, друзья. Смотрим дальше. Что будет. Вот, сейчас покажу. Монтаж на Халке своего, то есть получается сейчас, получается шнур, на нем отвод с карабинчиком, на нем кормушка, вот стоп, так, это где там, стопорок, и дальше 0,12 поводок, такой не сильно длинный, вот он, не сильно длинный такой, и 12-й овнер крючок висит, плохо видно, вот так, то есть ловим, друзья,
На кайде у меня немножко другая оснастка. Там у меня еще стоит отвод из фидергама. Ну, только небольшой отводик. То есть, ну, а так, в принципе, то же самое. Как-то так, друзья, как-то так. Ловим. Смотрим, что будет дальше. Вот так вот, друзья. По насадке у меня вот, сейчас покажу. Вот. Блин. Вот. То есть 3 мотылика буквально. Вот вешаю за серединку. Все. То есть как бы набиваю кормушку. Вот добавим мотылька. Оп, набили кормушечку. Такую красивенькую. Сейчас покажем. Оп. С мотылечком такая. Оп. И посылаем ее, короче, в воду, друзья. Все, смотрите, не выключайтесь. Друзья мои, помнится, я в тех роликах предыдущих ловил и говорил, что мне было некомфортно ловить, потому что был там ветер в лицо, да, то есть там как бы неудобно ловить, да, в общем. Забудьте, друзья, боковой ветер — это самое зло для фидерной рыбалки, тем более сильный боковой ветер, когда ты, во-первых, не можешь нормально попасть в точку, второе, создается дуга, у тебя эти квертипы гнутся, ни поклевки не рассмотреть толком, ни хрена. Вот. Короче, самое зло для фидерной ловли — это сильный боковой ветер. Просто это, блин, я не знаю, пока что хуже этого я ничего не встречал. Пускай бы он лучше был бы в лицо мне, но хотя бы попадаешь в точку, все нормально ложится, ну, потому что дистанции небольшие. И, блин, и поклевки видны. И как бы не нагинает это самое, эти квертипы. То есть и поклевки видны, ну, все красиво. Но это жесть просто. Тут, короче, сильно боковой такой ветер. Вот. Порывы такие бывают хорошие. Не знаю, видно? Ну, блин, короче. Неудобно немножко показывать. Ну, короче, вы поняли, что сильный боковой ветер — это зло для фидерной ловли. Вот, друзья, о чем я вам и говорю. Сильный боковой ветер — это капец, короче. Невозможно словить вообще никак. Шатает эти квертипы, как это самое, то есть волна морская, она получается, это натягивает шнур. Короче, блин, я не знаю, сложно ловить очень. Короче, друзья, наша рыбалка превращается, блин, я не знаю во что, в Армагеддон какой-то, ветер вообще сумасшедший, то есть волна дикая, блин, короче, я не знаю, как эти деревья гнутся там, вот, короче, блин, ловить невозможно, и фидера эти гуляют, как я не знаю что, то есть, короче, блин, ну, как бы непонятно, что там, клевку или что-нибудь, потому что их шатает капец. Просто. Это на камере не видно. Ну, короче, шатает их порядком. Вот. И, короче, непонятно. Я не знаю, стоит продолжать это нормально. Так называемый нормально. Так это реально какое-то, блин, издевательство. Над собой, так, вот, потому что я не знаю, боковой ветер, короче, это самый страх для фидерной рыбалки.
или вам он в лицо дует, или с противоположной стороны, где откуда он дует. Вот, скажем, подветренная сторона. Вот, чтобы ничего вам не мешало ловить. Ловили в свое удовольствие, ловили много рыбы. И было все у вас круто и классно, друзья. Вот, не знаю, может еще постою, может еще постою. Ну, потом, если что, уже сниму финиш рыбалки. Покажу улов, покажу все как есть. Все, друзья, ждите. Ну что, друзья, вот и подошла к концу наша рыбалка. Сейчас будем доставать все улов. Короче, ветер, вот, смотрите, как деревья гнутся. Сами понимаете, какой ветер, ловить вообще невозможно. Вот, то есть, короче, приходится сворачиваться. Сейчас, короче, достаем улов, смотрим, аплодируем, стоя. Вот. Вот, все, спасибо вам, кто был с нами. А, нет, так, сейчас я сейчас достану улов, покажу вам, потом уже будем с вами прощаться. Так, вот, друзья, наш улов с вами. Ох, ну как бы такое себе. Сейчас я пересыплю, будем смотреть. Вот, друзья, что у нас сегодня получилось. Вот такой вот ляж. Ну и по мелочи. И по мелочи. Вот. Ну, я старался, друзья. Все для вас старался. Показать вам, как, что оно есть. Вот. Кстати, со мной сегодня была на рыбалке моя жена. Катька, вот она сейчас за оператора. Вот. Знаете, основной плюс того, для чего брать жен на рыбалку. Никогда не останетесь голодным, потому что они с собой берут еду. Вот, они с собой берут еду, и вы кушаете ее. Такая вот рыбалка у нас, друзья, получилась. Вот, я старался. Вот. Ну, сними, Салих. Вот, место, ступени. Вот, кто знает, тот поймет. Не, ну ты уже так не пали, чтобы козорью было видно. Вот, мне не жалко. Заливщик. Вот, глубина не больше метра, то есть ловится рыба. Даже вот такие вот лещи попадаются. Такие вот. Так что, друзья, вот, ловите, рыбачите. Вот. По возможности выпускайте рыбу, чтобы мне ее больше было. Вот. Все, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Кому не нравится, ставьте дизлайки. Вот, все, друзья, увидимся на рыбалке.